Держи, ума, будешь? Ешь, Лучик. А я пойду остальных кормить. А Угува на пенечке опять сидит. Юбочку свою разложила и отдыхает. Да, сова? Угу. Прям такое спокойствие непоколебимое, нерушимое. Уже даже не будет вставать. Я тебе ужин оставляю. Так, подушечку немножечко положим. Так. Ну как тебе щепочки? Ходила по ним? Все улеглись. Так. Это игрушенька, там игрушенька. Куда-то она бублики свои запрятала. Я их уже середины лета не видела. Там вот мячик вижу закопанный. Что такое? Странные звуки. Ну ничего, сегодня прохладная ночь, потом опять будет потеплее. Да, Угу? Сидит на жопоньке, говорит Угу. Любимая Ёлкина времяпрепровождение. Только сейчас лапонек не видно, потому что они юбочкой закрыты. А чтобы уютней было, да? Скажи, сюда бы еще был планшетик с мультиками, чашечку кофе и мисочку цыплят. Но придется есть крысу. Вот. У нас темень темная. Все. Лето совсем закончилось. Как-то очень быстро. Очень было насыщенное на дела лето. Причем на такие крупные дела. Мелкие я так и не успела поделать. Вот. Сегодня так сделаю. С маркетплейса забрала прожекторы заказанные, которых не хватило на освещение. И все, свет готов полностью. Теперь там прям у меня солнышко внутри, которое будет скрашивать мне зиму, я надеюсь. Теплый пол заработал. Вот сейчас это все вот так выглядит. То есть там слишком ярко. Вот так, наверное. Ой, какая красота. Надо даже подальше отойти. Или вот так сделать. Вот так. И вот так. И сфотографировать. Прекрасно. Вот. Адениум цветет. Очень красивый. Вот этот. Его видно только с этой стороны. Он цветочки, потому что сюда в окно раскрыл. Ну, может быть, сейчас ему насветят прожекторы, и он повернет. Хотя я не знаю, могут они поворачивать или нет. Ну, вот так вот сейчас очень хорошо все видно. Будет зима и снег, а у меня здесь оранжерея практически. Красота же. Вот. Надо теперь потихонечку горшки переставлять. Что-то я успею посадить, потому что эту кучу разворошим. А что-то будет зимовать в горшках. Это все стоит к Лучику в комнату. Вот так. А вон кого я встретила. Ежик. Под веранду уходит. Ежик, не уходи. Теперь мы знаем, где ты живешь. А как же? А, ну зимой ты будешь спать, да. Мне кажется, он там зимовать будет. Где-то. Все, ушел. Специально пошла вокруг дома, чтобы посмотреть, где ежик. Теперь мы знаем, где он. Может быть, даже он знаком с Морошей. Так, надо выключить свет на веранде, а то фонарики шатают ветром, и они мигают от этого. Ой, какая темнота вообще. Вот, в итоге вот так получилось со светом. Практически все уголки подсвечены. Даже и вот эта полка тоже. Но если он там по 4 фонаря, то здесь я по 3 только поставила. 4 ни к чему. Вот, в общем, такое освещение. Таймеры
розетки умные. Нашла черного цвета. Очень, кстати, мало их черного именно цвета. И они гораздо, ну как гораздо, наверное, в 1,5 раза дороже, чем белого. Заметно дороже. Вот тут у меня сейчас, конечно, все доцветает. Там кто-то спрашивал, что у меня сейчас цветет. В основном это все доцветашки. Вот растет цветонос. Есть орхидеи с цветоносами. Вот. Вот. Но их немного пока. Не знаю, остальные будут или нет. Все активно растят корни. Где-то у кого-то листья. В общем, цветоносы не все здесь выпускают. Дома тоже у меня. У меня еще куча, которые с лета не отцвели. Они так и стоят. Здесь подсвечены как раз всякие котлеи, анцидиумы, еще что-то такое. Вот максилярия. Фикусом немножко поменьше света, но им и так нормально. Сюда вниз я поставлю тоже, наверное, и циперус, и еще какой-нибудь фикус. То есть сюда тоже вниз на пол светит свет хорошо. Налила воду в поддоны, чтобы влажность повысить. Теплый пол работает. Вот, хочу проверить, как она будет испаряться. А надо на самом деле вот сюда датчик влажности повесить, посмотреть, как конкретно в углу все это работает. Вот эта красота цветет. Это то, что на орхидеуме Зибо подарила из Зибо Орхидс. Здесь у меня всякие пауки лазят, паучинки. Вот тут тоже очень все ярко и здорово. Вот так адениум выглядит с этой стороны. Вот этот уже 2 цветка откинул. Не знаю, остальные распустятся бутоны, потому что отсушивают бутончики. Дендробиум цветет. Это который из породистых фаленопсисов я брала, но он уже был с цветоносиком маленьким, то есть он вот распустил все цветочки, которые были бутончики. Это камбрия, то, что мне на 8 марта Артем привозил из Питера, из Оби, цветущую. И вот она у меня зацвела уже, это моего цветения, красота домашнего. Тут Ванда корни растит. Решила вырастить. В общем, тут тоже все не цветет, но пока зеленеет. Ну, адениумы. Нет, не адениумы эти. Я забываю все время, как они называются. Адениумы это вон те кочерышки. Антуриумы, вот. Тоже похожее название. Зигопиталум. Вот они при свете электрическом настолько красивые и яркие, а при солнечном очень бледные и полупрозрачные. Но мне очень понравилось. У меня есть еще не цветущие. Вот этот куплен цветущим, поэтому я жду, когда другие зацветут уже моим цветением. И он очень ароматный. Ну, такая прелесть просто нежная. Мне прям восторг. Теперь я очень люблю зигопиталумы. И хочу себе еще разных. Тилансии. На орхидеуме вот этим осенним я приобрела себе несколько штук. Вот это. Это была одна такая кочка. Я ее разделила. Вот, и теперь вот сюда посадила. На нее и дневной свет хорошо на них падает. И вот подсвечены. Здесь еще плюс орхидеи, названия которых я не знаю. Вот. И смотрю, как им будет. Это вот никак не закреплена, она просто лежит здесь. Ее, в принципе, тоже, наверное, можно разделить, но не хочется. Она такая пышная. Вот это даже покраснели у нее кончики листьев. Я даже и не знала, что она должна так делать. Ну, тилансии я вот именно для, как это называется, интерьера. Они без корней растут, это атмосферные такие растения, и их можно куда угодно практически пристроить. Но вот у меня здесь еще на этой коряге еще есть место. Одна из тилансий, вот эта вот уснеевидная, она выглядит вот так. Она уже, по-моему, испанский мох называется. Мне надо еще. Они хорошо поддерживают влажность, то есть если прицепить ее к корням ванды, например, тоже это поможет сохранять влажность подольше, чем здесь сохнет. Вот, а в этом углу у меня как раз вот и цветоносов много, и цветет что-то, вот сапфир цветет,
Ну, вот это вот, не помню название, мету ее называют. Вот это красивая, прям очень нравится. Это то, что Дана мне в байкальских цветах взяла тогда. Ну, она уже с цветоносом была. И прям вообще супер. Там мой куст цветет, кусты. А это реанимашки стоят, которые с тургором плохим. Такие, в общем, я за ними здесь наблюдаю. Это вот Луценко, Адзибо, Абба, скорее всего. В общем, нужен стол, чайник и печеньки, я считаю.